Молокосос стал царем и тут же приказал казнить свою мать. В 6 лет он получил корону, но лишь формально. В реальности пацан стал игрушкой в руках бояр и слуг. Но мать победила всех, взяла власть и сына под свой контроль. Она решает, кого казнить, а кому жить. Он молчит, но видит, как мать вершит власть ради себя, не ради него. Он запоминает каждое лицо. Каждый год мать давит все сильнее, сына авторитетом, но его месть становится все ближе. В 14 он выходит к боярам и говорит: «Теперь я правлю сам». Первым делом приказывает арестовать мать. Ее обвиняют в измене и тайно казнят. Она уходит гордо, глядя прямо ему в глаза. Он не дрогнул, не отвернулся, не пожалел. Это был Иван Грозный.